Моление второе. Я с давних пор об этом дне скорбел, владычице благая, и наступившим представляя, да не забудешь обо мне, тебе молился я, рыдая. Вот обошли враги меня, как львы, рыкающие пастью, они грозят мне с дикой страстью. Я вопию к тебе, стеня, спаси, срази их Божьей властью. Уже я слов не говорю, уже язык мой скован грешный, мой голос молк и не утешенный. Одним лишь сердцем я молю: приди, Спасительница, спешно, о Мати Бога моего, яви ко мне твое внимание, услышь предсмертное стенанье с высот блаженства твоего. Дай руку мне во упование, не отклоняй щедрот твоих, не покидай меня в час трудный. Твоею милостью чудной склонись и ныне в смертный миг, и помяни меня в день судный.